подкачало, колеса, короче, передние два, задние два и... Два и четыре, по-моему, по моему компрессору. По моему манометру. Совсем другие ощущения. Да, он плавает, но он не так. Здесь кто-то ездил. Ебануться можно легко нахуй. Идет дождь. Крепление к камере привернул. Посмотрел, как я там пизданулся по-детски. Сейчас хоть таскают, но, блядь. Контроль-то чуть-чуть получше на мотиках все равно. Набирает, блядь, тепло лето. Вот такую погоду-то хотел я покататься по летнему. Уже отсюда ручеёк такой шел. Ага, прорезает. Держится вроде так-то. Но тут-то вообще так-то скользко.